Дадаем еще чаровной ваткости. Ось. Добро. Перемешиваем это все. Привитание, хлопчики и девчонки. А я для своих уделых гляделок приготовила чаровный компотик. Вы не уявляете, який чудовный пах. Так и хочется поспытать этот компотик. Але не. Дочакаюся моих колыханочных сябров и разом почастуемся. Так. Вось. А покуль яны з'явятся, я еще раз все перепроверу. Так. Ягоды малины, чарницы, вишни, добра, лыжка меда, сок лимона. Все есть. Чаровная ваткость. И замацавальник шару. О, замацавальник шару! Совсем забылась я про его. Где ж он у меня стоит? У секретной шафы на кухне. Зараз я его принесу. Чекайте. Ну что я сказал? Я первый. Салют, сябры. Ой, привитание усім. Ой, ну и спрытно ты бегаешь, топа. Мне б так научиться. Головное, буслик, тренировки. У любое надворье и у любым настрое. Навод, коли не хочется бегать, а хочется, например, мультик поглядеть. Угу, навод, коли не хочется. Говоришь себе, треба, и бежишь. Силу воли спортсмен повинен вырошчивать. А як я ее вырошчивать? Каши поболе есть. Угу. И каши. О, и компоту. Что мы зараз с тобой и зробим. Почакай, топа, мы ж не ведем, для кого это компот. О, читай. Компотик для моих сябров. О, почерк познаешь? Ну, Надейка писала. О, а кто я есть, сябры? Ведома мы. А может, все ж таки Надейку дочакаться? Разом покомпотим. Да тут этого компоту целый горлачик. Надейцы хопить и нам еще по другой порции. Тому, малый, приемного аппетита. Не-не, я не буду. Я Надейку дочакаюсь. Ну, як хочешь. Ой-ой-ой, топочка, что с тобой такое? А что со мной? В уши у тебя, як у зайца, выросли. Ты ну... Не может быть. О, а теперь ты знов на себе подобным стал. А тебе, буслик, это не подалось? Да не подалось. Ой, ой, а зараз ты у слоняня перетвораешься. Долгий хобот замест носа вырос. Мамочки! Ой-ой-ой. Ой. У кого это хобот замест носа? Привитание, Надеечка. Привитание, гуделки-гляделки. Добрый вечер. А у нас тут такое, ну такое, ты не поверишь. А что сдарылося? Буслик каже, что у меня спочатку в уши стали, как у зайца, а после нос вырос, нібы у слоняня. Выдумляешь? Не выдумляю. Было такое, было. Топа, а ты мой компотик пил? Угу. Ой, вельми смачный. Дякуй, Надеечка. А я не пил. Вырашил тебе, Надейка, дочакаться. Правильно, буслечек. Як я могла забыться про гэты замацавальник? Гэта я во всем виноватая. У чым виноватая, Надейка? Мы тебе не разумеем. И чому компот гэта недоробленный на столе покинула? Надейка, супакойся! Ничего страшного, что ты у компот нечего не доклала. Ён усё роўна вельми смачным атрымаўся. Топочка, не супакойвай мяне. Я погляджу, что ты скажешь, коли раптом полосатым станешь. Як зебра? Так, а потом
У тебе вырастут котиный хвост и долгие вусы. Ого! Але чому? Чому я повинен стать зеброй, а потом котом? Придется потерпеть и пройти праз усе гэтае ператварэнне. Прабач мяне, Топачка. За что прабачыць, Надзейка? За компот. А при чым тут компот? А при тым, что я вырашыла прыгатаваць для вас не звычайны компот, а чароўны напой. Чароўны? Ну так. Усяго один глыток такого напою, и ты можешь на несколько хвилин перетвориться у своего любимого мультипликационного героя. Ой, да это ж здорово! Такого у нас еще не было. Только, але чому я перетвораюся у кого загодно, только не у моего любимого Винни-Пуха? Потому что я забылася додать замацавальник чараў. Ой, Топа, ты не хвалюйся, але у тебя только что полосата з'явилася. Ну и ну, знову почалося. И долго мне становиться то одним, то другим. Долго, Топа. Я заклала 129 ингредиентов. Ничего себе. Значит, мне придется 129 разов у разных мультяшек перетвориться. Придется, Топочка. Ну, ты ж выпил компотик без замацавальника чару. Пробач меня, коли ласка. Хе-хе, да за что пробачить? Я на два раз вельми рады. Так, Буслик, тягни худший наш фотоаппарат, каб фотоздымки для истории робить. Я у разных в образах. Ага. Чей? А нашим глядачам, Надейка, давай покуль мультик уключим. Так. Сябры, нагадываю, я выпил чароўны компот Надейки, и тому подчас мультфильма поспел перетвориться у мультяшных котика, янотика и ильвяня. А я фотоздымки гэтых перетворений узрабил. Потом можно будет выставу наладить. Обовязково. Ну а зараз спать? Якую спать? Мы с Бусликом спать не будем. Необходимо зафотографовать меня у новых в образах. А я не спать не смогу. Бачьте, уже позяхаю. А мы вот что зробим. Вы пойдете спать, а я усе твои перетворения у сне сама сфотографую, Топочка. Это ж я не доглядела с гэтым чароўным компотом. Только усе сдымешь. Обяцаю. Ну, добра. Тады рыхтуемся до отпочинку. Тварики и лапки мыем, зубки чистим. И у ложечки бяжим сны чароўные глядеть. Доброй усім ночи. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая. Тихонько лежи.
Бурчаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.